Ця історія вас просто шокує. Не перемикайте, адже це має почути кожен. Що довелося пережити українському захиснику за 28 місяців пекельного російського полону? Вперше він розповів про фізичні та психологічні тортури, а також жахливі військові злочини проти українських бійців, які призвели до жорстокої смерті. Це правда, яка не має права залишитися забутою. Дивіться далі. З вами новини ТСН.UA і я Аліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. Сергій Можаровський проходив строкову службу в 12-й бригаді оперативного значення НГУ в місті Маріуполь. На момент повномасштабного вторгнення йому виповнилося 23 роки. Під час оборони міста після наказу припинити боротьбу і зберегти життя бійців, Сергій разом з іншими військовими потрапив у полон. Спочатку він опинився в Оленівці, де розпочався його кошмар, що тривав довгі місяці. І от перше ми жили, барак був двохітажний, ми жили е, чуть більше 600 людей. Серзуємо. Так, да, не було ні кровати. Тобто, нас просто такою ну, куча кинули туди і спали просто во всіх кімнатах, ну, як селідки, коротше, там, один, один, один там на другому. Ну, навіть там, условно було тяжело ходить, треба було там людей переступати, особливо ночу та ж кому та на голову наступіло. Теракт у Оленівці став однією з найбільших трагедій для українських військових, що опинилися в російському полоні під час війни. 29 липня 22 року, в колишній колонії, де отримувалися українські військові, стався вибух, в результаті якого загинули понад 50 українських полонених. Більшість з яких були представниками Азову. Ну это было, это было ночью. У нас в десять часов был отбой. Ну мы все легли спать. И ну и ночью был громкий громкий прилет был. И сразу же после этого прилета э, начал работать э, РСЗО «Град». Ну он работал прям даже не могу сказать не, не с территории колонии, а, ну где-то за колонией прям прям рядом работал, и они... То ли это был какой-то там отвлекающий маневр, я не знаю, но... Но было слышно вот сначала приход, а потом именно выход пару, пару кассет города. И, ну, после этого мы услышали крики. Там, ну, парни кричали, раненые. Ну, а потом уже э, утром мы проснулись и узнали ну, то, что произошло. 1 вересня 2022 року певну кількість українських захисників етапували в Горлівку. Сергій розповів, що спершу подумав, що їде на обмін. Ну а коли ми приїхали в Горлівку, ну вже зрозуміло стало, що це не обмін. Вони нас там, ну, так скажімо, дуже, дуже дружелюбно зустріли. В кавичках. Прийомка. Да. Так, так, так. Получается, нас там загрузили в автозак, везут, и там мы уже, там, получается, тоже сидят инспектора, один там кинолог с собакой. Ну, и мы едем, они там в процессе нашего, так скажем, путешествия, они говорят, пацаны, вы едете в Горловку, сейчас вы услышите, как ваши, типа, долбят Горловку, типа. Ну, мы уже понимаем, какое-то у них такое отношение не особо к нам, так скажем. Ну и мы подъезжаем, вот этот автозак, он прям заезжает на территорию тюрьмы, колонии. Ну и мы просто вот подъехали, я сидел в общей камере, нас там было ну, где-то человек 20, как знаете, битком набитый Ну и мы вот только подъехали, и, и они подходят, ну вот эти вот ДНРовцы, да, вот эти вот инспектора, они начинают бить по, по автозаку кулаками и типа кричат, все, типа, у...» ну вам сейчас, короче будет, типа, готовьтесь. Ну и ты по одному выходишь, получается, с вещами. Они говорят, выходишь, сумку откидываешь вправо, сам, короче, разворачиваешься, становишься на растяжку. Ну, получается, поворачиваешься передом к автозаку, ставишь вот так руки, ноги тоже на растяжку. Ну и они подходят, ну их там, ну где-то человек пять. Они подходят, говорят, там, ну, представься, ты там говоришь фамилиями имя, отчество, звание, род войск. Ну и тебя просто начинают бить. Ну вот я, к примеру, стоял там, ну, может, там минут 5-10 они просто тебя бьют палками резиновыми, там по спине, по ногам. Ну и просто бьют. Я там еще им говорю: блин, мужики, я говорю, хватит они. Так какие мы тебе, типа, мужики? Ну и дальше тебя начинают там. Бьют уже там ноги, ноги там уже такие пухшие. После этого они говорят, все, бери, короче, свои вещи и беги там, ты пробегаешь. Там такая дверь, там есть такой, короче, ШИЗО называется, штрафной изолятор. Ты на территорию него забегаешь, тоже тебя, пока ты бежишь там по коридору, ну, он как на улице, просто такая тропинка, и тебя все это время там, они стоят, все время тебя, ну, короче, лупят. Ты потом забегаешь туда, в дворик. Я вот помню момент, просто я заворачиваю в этот дворик, и на меня просто такой выходит такой огроменный такой громила. Мы его называли Добрыней, короче, там. Ну, этому инспектору, я не знаю, лет 20, может, 21, но он такое чувство, знаете, как он там упал в растишку, блин, в детстве, ну, Высокий, ну, метра по два ростом, здоровый. Я просто выбегаю, смотрю, там парень один стоял с морской пехотой. Ну, на растяжке его просто там, ну, месяц просто. У него уже там спина вся, там, в кровопотеках. И этот. И он тогда мило подходит говорит: о, типа малой, иди сюда. Ну, берет меня за шею, короче, начинает вести. Я уже думаю, ну, все, короче, наверное, наверное, короче, тут хана будет. Ну, реально, короче. Тогда были мысли, ну, то, что тебя могут убить, ну, потому что ты смотришь, ну, ты, во-первых, слышишь все эти крики. Ну, ты сам, как бы, когда тебя бьют, оно не очень приятно, но прям максимально. И потом ты забегаешь туда, там такой дворик, там у них столы, короче, стоят, ты подбегаешь к этому столу, ну, и там тебя начинают обыскивать. Мы это называли Шмон. Ты, короче, подходишь, все свои вещи показываешь, они их пересматривают, потом ты раздеваешься до там, приседаешь. Они тоже там опять уточняют данные, типа, ну, фамилия, очень имя, отчество, звание, короче, род войск. Все, потом, типа, говорят, давай, короче, одевайся, типа, иди назад. Потом после этого ты опять бежишь по этому коридору. Нет, там, потом нас завели, там такие есть короче, ДИЗО, где сидят парни, там получается как камерный тип, и они на улицу, у них нету доступа выйти, их там вводят раз или два на час типа погулять, там есть такой прогулочный дворик, ну, выглядит он как такие просто комнаты, все в решетках, сверху решетку, и сверху по решетке инспектор постоянно ходит. И они нас туда загнали, мы там сели на, на картачи. ну, они говорят, типа, короче, я вам, типа, это еще не все. Ну и мы там сидим, и тоже мысли там всякие приходят в голову. Ты смотришь там сверху, там этот инспектор ходит там постоянно, у тебя там, ну какие-то, знаете, там, ну не хочу материться, короче, ну гадости постоянно говорит, типа вот вы там такие всякие. Ну мы там посидели минут 15, потом нам говорят, все, давайте, типа на выход. Ты опять бежишь по этому, ну по улице, по этой тропинке, тебя опять бьют. Опять вас садят на карточи. Потом один инспектор говорит, давайте, типа, гимн России, короче, пойте. Ну а мы, типа, там кто-то там знал, там, знаете, там какие-то начала строчек. Начинают там петь, они, типа, его не трогают. Кто не поет, они подходят и бьют. Ну и потом он там кричит, там, слава, типа, ты должен ответить России. Если ты не отвечаешь, тебя опять начинают бить. Ну, и вот так вот парни все кричат. И он потом кричит, там, один инспектор героя. Ну, и все машинально слава. Он такой, типа, да вы, типа, ухерели. И опять начинают всех избивать. Ну, и вот это вот все, я не знаю, там, около... Происходит все, там, может, час. Ну, но время Такое чувство, як будто це цілий день проходить. Ну, Після цього українських захисників фотографують біля бетонної стіни та записують прізвища. Ну, ми от здесь на груді давали там твоє лицо, типа фамілія іметство. І на кому-то баракі живеш, треба було пришивати. Такое насильство. Після цього всіх українських захисників мили в одному маленькому приміщенні. Всі ну збрасуються. в одно одеяло. Типа их потом, эти вещи, они, короче, стирают. Ну, там парни, другие военнопленные работают на этой бане, стирают вещи, потом сушат и, ну, короче, типа приносят. Ну, и вас заводят в баню, вот это у нас сколько там было, 25 человек, по-моему, вас просто заводят в баню, там, ну, такая баня, я не знаю, там, там 4 на 4 метра такое помещение. Там мыло лежит хозяйственное, ну и все мы там начинаем мыться, все помылись, выходим на эти дают две простыни, типа ну у тебя же вещей нету, ни вещей, ни обуви, ничего, ты просто в простынь заматываешься, короче, в эти простыня и ну, вот первый вопрос, который мы задали парням, которые там работали. Ми спросили, ну типу, тут хоч кормять. Українські полонені, які потрапили до рук російських військ, стикаються з жахливими умовами отримання, включаючи катастрофічно погане харчування. Відсутність належного харчування це одна із найбільших проблем, які доводиться відчути всім українцям у полоні. Їжа, яку надають російські військові, часто є не тільки недостатньою, але й низької якості. На Єленовці ми три місяці жили, нас кормили там спочатку там. Два рази в день, потім уже три, но давали там, ну там столько по чуть-чуть, там хліба вот ну, Я там конкретно похудел там почти на 20 кілограм за три місяці. То есть, там ми взагалі були просто овочі, там всі атрофіровані, э, ну, есть... Російські військові часто вдаються до психологічного та фізичного насильства, зокрема ізоляції, приниження, побиття та катувань різного роду. Ну, мы строимся, выходим получать скатки, это, ну, получается, твой матрас, там, одеяло, подушка. И ты там подходишь к окошку, ну, и все такие, пацаны, все, нас уже бить никто не будет. И ты к этому окошку подходишь, ты, короче, получаешь матрас, там тоже стоят два инспектора, но они тебя опять начинают бить. А ты уже не понимаешь, что вы меня бьете, ну, вроде же, уже мы там, уже ж вроде разошлись, все нормально. Ну и там надо, когда ты получаешь что-то, тебе дают, надо говорить спасибо большое. И вот пока ты не скажешь, они тебя бьют. Ну ты когда они заходят, ты должен встать, там, руки за спину, голову опустить. Ну и они просто так, они обычно ходили на вот такие, мы там называли их рейды, короче, их, они там ходили обычно троем. Ну и просто подходят к тебе, говорят, давай там, по пой песню, там, условно, давай пой Катюшу. Там. Ну ты встаешь, ну, стоишь, начинаешь петь эту песню. Они говорят, давай, все, там, давай другой продолжай. Ну, вот так. И кто, короче, сбился, они просто начинают избивать. И вот это было, ну, типа, так было тяжело морально, когда ты, ну, вы стоите, нас там человек 40 в этой комнате, ну, а вот эти там два, вот этих три, вот этих твари, они просто, ну, пацана просто избивают на ваших глазах просто. Ну, тоже там без разбора палками просто вызывают, типа, ты там тварь, какого хера, ты там песню не выучил. Но, ну, оно реально, ты даже, ты эти песни там, ты ее наизусть знаешь, но когда к тебе подходят, он просто подходит, палку держит, типа, как говорит, это микрофон, типа. И у тебя уже все, у тебя уже мандраж, руки трусятся, и ты понятно начинаешь сбиваться. И тебя, ну, мало того, еще тебя начинают потом бить. Ну и ты просто ну, просто, короче, получаешь. У 22-му році в одному бараці Горлівки жили понад 220 людей. Умови були катастрофічними. Полонених отримували в переповнених камерах, позбавлених належної їжі, води та медичної допомоги. Ну от ми жили в перше час, коли ми приїхали, у нас був ну, один, один барак, це виходить, два, два етажа живе. І от ну, на першому чоловік 100, і на другому десь було ну, 120, ну, тобто 200, там, 220 чоловік в середньому на одному баракі. Это в Горловке а, уже? Да, да, это в Горловке. Ну, по условиям это... Э, там первое время воды вообще не было, мы ее носили. То есть, ну, как таковой питьевой даже не было воды. Мы ее носили, э, там, получается, на, на территории этой колонии есть э, просто затопленный подвал. Ну, и там вода, короче, постоянно стоит, и мы ее оттуда носили. И ну и нам говорили, ее типа пить нельзя, и нам приносили там на, ну, получается, на 200 человек, условно, нам приносили там 100 литров кипяченой воды, нам на сутки приносили. Это на столовой ее кипятили, эту воду. Но мы там первое время не пили оттуда с подвала, а потом уже, ну, так как это как раз сентябрь был, еще ну, тепло было, мы потом начали эту воду пить. Ну, там чуть-чуть расстройство было. Копірує По потім організм привики. Цю воду з підвалу випили? Да, да, да. Російські окупанти встановлюють жорстокі та нелюдські правила для українських полонених. Вони порушують міжнародні угоди та норми, зокрема, Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими. Звісно, все це є частиною більш широкої стратегії Росії щодо зниження морального духу та знищення спротиву України. Подібні порушення прав людини є підставою для міжнародних розслідувань і покарання відповідальних осіб. І ви потім вибігаєте в локальний сектор, поєте гімн Російської Федерації. Ну, це, це, тобто, це навіть там не обсуждається. Тобто кожен має петить, тому що ну, хто не буде петь, це ну, буде, буде короче. Там після завтрака можуть вивести. Ну, могли вот так целый барак вывести на работу, там, ну, просто выводят на промзону, там, говорят, вот, видите, там куча камней лежит, вот ее надо отсюда перенести вот туда, условно, ну, она лежит там, а ее надо там перенести 200 метров оттуда вот на ту кучу. И ты просто ходишь вот так целый день, короче, эти камни носишь. Как часто они заставляли це? ну, придумывали какие-то такие работы? Ну, это от, первое время мы ходили где-то, ну, Раза два в неделю они точно выгоняли вот так всех. Тут Либо там траву рвать, это, как они назвали, это облагораживание колонии. То есть, типа, там где-то траву какую-то порвать, где-то там вот эти там камни бесполезно туда-сюда поносить. Ну, просто, знаете, чем-то чем занять. Сергій розповів про одного працівника цієї тюрми і те, як він поводився з полоненими українськими військовими. І він постійно там, там заходить, строїть нас, говорить, так, що ви, типу, говорить, кому патрон, типу, дати? Такий, який патрон? Ну, на, я дам щось патрон, типу, а хто застрілиться хоче, типу. Ну, він такий, він морально постійно нагнітав, постійно у нього якісь там новини, от, говорить, ми вже, говорить, під Києвом, пацани, скоро ви, типу, вдома будете. Ну, і це... Астенані нагнетали обстановку. Типа ви там никому не нужны, и вас там все забыли. Никто вас не поміняє тут. Це на постоянной основе было. В умовах російського полону українські військовополонені часто стикаються з відсутністю базових медикаментів і медичної допомоги, що є серйозною загрозою для їхнього здоров'я та життя. Колишні бранці розповідають, що в полоні майже неможливо отримати належне лікування, навіть якщо це стосується тяжких поранень або інфекцій. Полонених часто залишають без ліків, що призводить до серйозних ускладнень, навіть до летальних наслідків. Саме більше шокувало це було в Горловці. У нас, коротше, був адінвоєнослужащий було йому років 55, Он, виходить, був трошник теж в Маріуполі. воевал и он короче еще на приемке ему там короче как-то ударили по ноге у него получается на ноге был как ну типа как на топ тыш э, стертый и потом это у него все переросло в гангрену у него начала, короче гнить нога ну так опухла короче нога там вот ну такая вот дырка была ну просто просто кость было видно ну его там постоянно водили в санчасти, там, и не оказывали ему никакой помощи, там, там условно, дадут бинт, короче, там, переки говорят, иди, там, мой ногу. Ну, и в итоге он, короче, умер. В итоге у него, ну, ему потом начало становиться плохо, и он просто, ну, вот в один вот, день просто, он уже лежал на кровати, и он просто умер. И... Короче, пришли вот эти вот инспектора, и был там один, там есть такая, прям в Орловке, твари, даже помню, фамилию Юров. У нас там ходили за него слухи, то, что он вообще там когда-то служил где-то у нас, короче, а потом этот... туда перешел на ту сторону. И... и он был прям, ну, самый такой обозленный. Ну, вот получается, этот мужчина умер. Он заходит, а он был начальником смены. И он просто лежит. Ну, все, уже лежит труп, короче, на кровати. Он подходит, его ногами типа пинает. Типа, что ты, короче, сдох. Она говорит, а да, что у вас типа побольше сдохло. Ну, вот это было, ну, самое шокирующее, потому что это даже, ну, не то, что не гуманно, это, ну, такая тварь не должна жить, ну, вообще, это... Російські окупанти часто вдаються до ще більш жорстоких методів поводження з українськими полоненими особливі дати на свої державні свята або важливі для Рефії Дні, що підкреслює їхнє прагнення продемонструвати владарювання через насильство. Те, що розповів воїн, просто шокує. Було на 9, 9 мая, коли було, у 24 році. Там, виходить, спецназ був Ростовський. Там ми ще тоді в. Ну, в то время в Горловке были. Ну, это прям самый неадекватный спецназ из всех, которые были. Они прям, ну, мы там, условно, там, в столовой сидели, кушали, они под... он просто подходит тебя, шокером бьет. Ну, типа, ты там не реагируешь никак, он говорит, что, Ти типа, тварь не больно, короче, И, ну, накручивают его, а ты там, ну, кричишь, типа. То есть они там, ну, не давали покоя, даже, ну, даже просто спокойно там поесть. И вот конкретно на 9 мая они, э, их, получается, заступает смена 5 человек. А они вышли в все три смены, 15 человек. И с самого утра они там на один барак зашли. Во время там, там с утра еще поименная проверка. Они там, ну, до пацанов там приставали, били их. Потом на второй зашли, и во время приема в пищи они один барак там просто убили, короче. Ну, там ты забегаешь, они, ну, каждого каждого бьют. И крайние два барака, там был седьмой и восьмой, они просто выводили пацанов. Мы потом с ними встречались, ну, когда там нас на эту на промку выгоняли, там просто пацаны идут все там. У того там зубы выбиты, у того там нос, короче, поломанный этот. Вот это именно на 9 мая они прям там, ну, короче, поздравили условно. Не зламатися Сергію весь цей час давали його кохання до дівчини, яка чекала на нього з полону. Я можу сказати, що це мене спасло там. Я вирішив. Ви можете розказати би... про вашу історію кохання? Так, да, ми э, познайомились. Я сейчас, забув, в 2018 году, да, ми познайомились. Ну, і там, получается, там, через. Где-то через полгода мы уже начали вместе жить. Ну, то есть на момент, когда я уходил э, на срочку, мы уже жили, ну, почти два года мы уже вместе жили. Я уже предложение сделал, как раз там сделал 24 декабря предложение, а потом вот в, в мае я ушел на срочку. Ну, и мы так подумали, типа там не расписываться, а там уже отслужу, я должен был год отслужить, есть это высшее образование, ну, уже думали, там, вернусь, короче, сыграем свадьбу, там, ну, а потом все вот эти события, там, Мариуполь, война, потом плен, ну, я всегда, я вот, там, даже на войне у меня все время была, там, фотография с собой, я, ну, я как бы, я как бы пообещал, я вернусь, я вернусь, и, и у меня все время была эта мысль, там, там, когда мы там на позициях были, когда мы там бой принимали, я думаю, ну, типа, серый, короче, сдохнуть вообще не вариант. Надо, ну, надо, короче, держаться и, и там сел, знаете, кому-то помогала там вера в Бога, там, ну, мне помогала просто вера в мою любовь. И, и вот там, условно, я это там чуть-чуть отрезок войны пережил, потом ранение получил уже на там, будущее на бункере я смог списаться, у нас там был интернет. И... Но потом уже, когда сдались в плен, я уже там потом с плена там написал смс, там мы в Еленовке были когда. Это уже я в плену где-то, где-то месяц был там. Там на одном бараке у пацанов были телефоны, и их, короче, не позабирали и они связывались с родными оттуда, прям звонили. Я узнал, и типа говорю, напишите смс -ку. И там один паренек написал смс -ку. Ну и потом я когда уже вернулся, мне ну, Даша говорит, что да, я там все получила, типа всю смс -ку. А потом уже от нее письма пришли уже, когда мы в Горловке были, вот эти волонтерские. Ну и я, я эти письма просто миллион раз перечитывал. Просто, ну, знаете, там, Словно там где-то пригрузил, думаю, не, надо пойти почитать, почитал все, думаю, не. думаю надо надо, короче, держаться. Сергей Мужаровский повернувся до України в серпні 24-го року разом з 115 масохсниками. е два Блін, сложно. 830 днів. Я точно помню, это 28 місяців. Вирахувала кожен день? Ну, да. Кто вас встречал в Украине первым? Первый... я помню точно, кого я запомнил, это была Фух, зам. С близких, с близких, мою на кто вас... Что, С, близких, с людей, кто вас встречал? А, в ну, ко мне приехала жена моя будущая, мама, вторая мама, ну, жены, мама и есть приехал, сестра ее приехала. Короче, ну, когло целая приехала, нормально. Как вы помните, эти эмоции, когда вы увидели их? Да, ну, ну, приятно было. Плакать хотелось, но... Нет. Я уже, честно, я не помню, что я говорил, но... Но было капец как приятно, да, прям... Ну, ні передаваємо емоції просто. Там, знаєте, даже там, будучи в плену, там снились сни і как-то ну там отчетливо все там лісосниться, типу ситуація, який там лицо сниться, типа ситуация, голос, ну, типу, як-то ну, не можеш його запам'ятати, мозк позабував. Наразі Сергій проходить реабілітацію. Українські захисники, які потрапили в полон, переживають жахливі тортури, що не мають жодних виправдань. Ці бійці борються не тільки за свою свободу, а й за майбутнє України. Кожен з них є героєм, який віддає все заради своєї батьківщини. І ми не маємо права забувати про них. Український народ чекає на їхнє повернення, і ми повинні зробити все, щоб допомогти їм повернутися додому. Пишіть нам у коментарях, що ви б хотіли сказати нашим захисникам. Залишайтесь ТСН.UA, щоб не припустити найцікавіше. Ну а у мене наразі все. До зустрічі.